Друзья, давайте послушаем еще раз, как заводится этот прекрасный автомобиль. Я надеюсь, это слышно на камеру. Это при старте просто мощный, сочный звук мотора, звук выхлопа. Соседи по парковке, да и ваши соседи во дворе, на стоянке точно поймут, что у вас очень непростой автомобиль. Это здесь специально подчеркнуто с помощью выхлопа, и даже во время пуска это слышно. Мы продолжим дальше по здесь регулировке бортового компьютера. Здесь у нас адаптивный круиз-контроль. Все кнопки точно такие же, как на ВК-2. Логотип